Всем привет, ребята, меня зовут Рауль. И как вы видите, у нас много шаров. И мы взяли их разными способами. Первый шар с высоты. Погнали! Второй раунд. Зонтик. Второй раунд не получился. Третий раунд. Стену. Четвертый раунд под колесо. Многие раунды у нас не получились, поэтому поставьте лайк, чтобы вышла 7-я часть. Ну а с вами был я, меня зовут Рауль Энди. Всем пока!